Счастье – одна из самых горячих точек на карте АТО в Луганской области. Несмотря на объявленный режим тишины, в города каждую ночь слышны выстрелы. Вокруг звучит канонада, да, мы слышим, где-то происходят бои, да, не очень приятно, более скажу, совсем неприятно, когда звучат взрывы, и это все вокруг города. Спустя год войны на Донбассе, во время своего визита в Луганскую область, президент Украины заявил, что вскоре канонада для жителей счастья и всей прифронтовой зоны поутихнет. Можно вам поведомить последние новости из Минска. Я вніс доручив членам нашої тристоронньої контактної групи від України негайно підписати з і із російською стороною, яка є учасником тристоронньої контактної групи, угоду, яка би гарантувала створення 30-кілометрової буферної зони вздовж лінії зіткнення. Відвести артилерію, яка залишилася. Відвести танки, відвезли мінометы. Изробивши неможливым пустийний обстріл. В самом счастье идею создания буферной зоны восприняли неоднозначно. Директор Счастинского лицея автотранспорта Виктор Ткаченко год назад в составе батальона Айдар принимал участие в освобождении родного города. Счастье взяли ценой четырех раненых бойцов. А вот после того, как с боевиками стали договариваться в Минске, погибших стало значительно больше. У нас в городе счастье. За время вот, э, со дня взятия города счастья у нас здесь погибло порядка 15 мирных жителей, в том числе были ранены два моих учащихся и женщина вот здесь прямо во, во дворе. И порядка 45 человек получили ранения. Только я говорю, это мирное население. Украинская армия активно строит укрепрайоны вокруг города. Хотя самих военных, в счастье, стало гораздо меньше. Один за одним батальоны, которые закрепились здесь со дня освобождения, выводят с передовой. Военные планируют защищаться не количеством, а качеством. Да, да это оборонительное вооружение. Взводные опорные пункты они построены в таком плане, что не подойти к нему незамеченно невозможно. Ну и дать, соответственно, отпор любому агрессору. Тяжелое вооружение со счастья вывели. Отвечать на обстрелы боевиков украинской армии нельзя, да и нечем. Однако приказы командования военные не обсуждают. Тем людям нельзя верить, потому что мы все время придерживались этих мест соглашения. Мы свою артиллерию отвели от зоны от, от соответствующей расстояние, которое требовалось они же свою артиллерию не отводили. Они постоянно ее нарушали, эти минские договоренности. Просто так не должно это все закончиться. Но ну пусть политики думают. Наше дело – защищать Родину. За год боевых действий население счастья сократилось на две трети. В городе в основном остались жить пенсионеры и сотрудники местной ТЭС. Измученные войной люди признаются, что устали жить между двух огней. У нас счастье было 12,5 тысяч, сейчас осталось при порядка 4 тысяч. В школах было по 700 человек, сейчас в одной 300, в другой 300. У меня было каждый год набор 250-270 человек, сегодня 65, ну может быть где-то будет 75 что все оно познается в сравнении. Уже сейчас многие счастливцы поменяли свою точку зрения на сепаратизм. Если они раньше бегали и кричали «Ура, Путин нам помоги!» или «Ура, идут русские танки!», то сегодня уже никто это не говорит. Тому, что счастье может стать буферной зоной, Мария Васильевна рада. Пенсионер считает, что с потерей территорий Украине давно пора смириться и дать возможность продолжить людям жить без войны. Хорошо, что пограничников попоставили. Там и там. мы открыли дорогу на Луганск чтобы люди ездили и не голодовали. Тут украинские пограничники, там. И пусть люди живут. Что делать? Кому хочется умирать? Мальчишкам, которых набрали в армию. Матери оплачут уже, делают. Так отвечают многие пенсионеры. Часть из них считает, что беда города в том, что именно здесь держит оборону украинская армия. Если военные вообще уйдут со счастья, то и боевики перестанут по ним стрелять. Однако на вопрос, не боятся ли люди того, что с уходом армии уйдет и украинская пенсия, опускают глаза. Ведь знают, год назад именно военные вернули в счастье украинские выплаты и законы. Виктория Ковалева, Петр Ковалев для Донбасс Реалии, Радио Свобода.